Я хочу поблагодарить за работу и попрошу вашего внимания, присутник я очень коротко расскажу свою позицию, постараюсь объяснить контекст и причины, почему у нас сложилась такая ситуация. Сейчас в зале находятся сотрудники нашей администрации, и большая часть сотрудников работает по, как бы сейчас в администрации, и они ожидают этого решения. Значит, мы в администрации воспринимаем это как а, фактически оценку работы всей нашей команды. Это не недоверие, непосредственно только говорит. Это недоверие а, всем нашим сотрудникам. Значит, наш район, вы знаете, он находится в очень сложной ситуации. Фактически он в упадке. Поселение со времен независимости было несколько раз Люди фактически не верят ни исполнительной власти, ни законодательные. Они иногда сомневаются вообще в, в, в нашей способности что-то изменить. Когда я начал работу в э, первое время, я не знал, собственно, как форма вся система, и надеялся, что идея восстановления района будет поддержана всеми депутатами. И всеми пособовыми особыми и э, скидкими головами. У нас, в принципе, все для того, чтобы нормально организовать работу в районе, есть. Он достаточно богат. Это просто все временем скрывается, на самом деле это не так. Мы это доказали всего лишь за один год. Я сейчас цифрам быстро перейду, и вы поймете, о чем речь. Для того, чтобы э -э уйти от дорожной строительной коррупции, была нам нами предложена идея. Создание собственного коммунального предприятия компании Универсал. Мы провели интервизацию земли, чтобы каждый сельхозпроизводитель чувствовал себя в равных условиях, оптимизировали структуру, избавились полностью от коррупции в самой администрации потянули образование и медицину, пришли к нормальному, разумному распределению местных бюджетов, которые сейчас у нас полны и у нас на остатке более 13 миллионов гривен. Поддержали кооперативное движение, создали несколько десятков рабочих мест. И это не моя заслуга, это не моя личная заслуга, это заслуга тех людей, которые ожидают этого решения. И получается так, что депутаты, выразив мне недоверие, подвели итог работы всей нашей команды за полтора года. Это происходит не первый раз. Вы, может быть, не знаете, но я вас информирую, это происходит уже третий раз. Мы в третий раз сталкиваемся с этой ситуацией. Первый раз господин Добровольский заявил о том, что э, причиной э, недоплатительной невы, работы администрации является то, что мы хотели сделать ремонт в спортивном зале. Потом оказалось, что э, были какие-то проблемы с финансированием коммунального предприятия и так далее. И так далее. Наши, ну, Опять же, работа нашей администрации выявила то, что в том числе и в где это зафиксировано в актах, это опубликовано в газете, это передано материал в прокуратуру, в том числе и в СБУ, в том числе и в областную администрацию, что это единственный депутат, который документально это который спрашивает налоги в, в, в значительных объемах. Единственный депутат. Никакие уговоры, никакие разговоры, к сожалению, не смогли привести его к, ну, к нормальному человеческому ведению бизнеса. Получается очень смешная ситуация, с моей точки зрения. Депутат районной рады, который обязан следить за выполнением бюджета, следить за его национальностью, за его ну, собственным исполнением, он главный, собственно, соучастник этой ситуации, не положение налоги. Мы, может быть, не знаете опять же, но это публикуем уже почти год. Значит, почему все это получилось? Потому что... Люди увидели, что мы затрагиваем их интересы на самом деле. Мы затрагиваем их жизненно важные интересы и по земле, и по бюджетной сфере, и по очень многим другим, ну, как сказать, сферам. Я вот уважаю институт местного сотрудника. Это действительно так. Я уважаю депутатов. Я был готов и готов сейчас нормально с ними Но когда это касается таких ну, базовых вещей, законных вещей, которые мы в течение длительного времени пытаемся довести до том числе руководство военного, мне просто не остается выбора. Ваша честь, я, может быть, скажу, может быть, личное, и это, наверное, личное. Мне сложилось впечатление, что у депутатов района Рады я не хочу никого увидеть. Есть огромное желание заинтересовано в том, чтобы наш народ был нищим, чтобы был зависим от них, чтобы был бесправным, чтобы они жили в страхе, как это сейчас происходит в некоторых советах, и страхи потерять хотя бы единственный источник средств существования, потому что ну, других работодателей у нас нет в районе. Ваша честь, у вот такого общества нет будущего. Никакого. Когда людям доверяют управлению, и они используют это исключительно в своих интересах, это приведет еще к большему упадку уничтожению времени. Мы это видим по результатам фактически предыдущих 20 лет. Мне достаточно привести один пример. Новосамарский сельский совет, где в том числе работают Господин компания. это единственный сельский совет в нашем районе, я специально спрашиваю в вашей области, есть ли этот единственный совет, вы не сказали, что нет, который не может даже заработать на детский сад то есть не хватает налоговой базы для того, чтобы содержать свой совет. Мы из районного бюджета собираем другие день, деньги ну, из других сельских советов, чтобы содержать э, с ну, простейшую функцию сельского совета. Э, я признаю, что может быть иногда я очень сильно был неправ. Возможно, я слишком откровенно об этом говорил. Возможно, я использовал ну, какие-то некорректные слова. Но хочу вам просто напомнить, что больница, где работал Игорь Петрович Попов, мы закупали за них оборудование, доплачивали им за зарплату, покупали медикаменты, которые у них есть в бюджете, и они знают об этом, почему-то они медикаменты бесплатно не доставляют, мы им доплачиваем. Делали там ремонт. Павел Волчинский, Павел Иванович, простите. мы запустили ремонт школ, запустили новое, новое образовательное пространство. Следующий участник наш, господин Добровольский. Для того, чтобы он смог содержать свое поголовье, мы доплачивали с движение доплачивали на то, чтобы он мог увеличивать свое поголовье, да, чтобы он мог содержать рабочие места. Для Светлана Братиной мы создали рабочие фактически, ну, дали им работу предоставили миллион гривен, значительное количество техники, заправка, кстати, Лосвик, предоставили бюджетные кошки, бюджетные контракты. Для района Рада в этом году выделено дополнительно 500 тысяч гривен на их зарплату. 500 тысяч гривен. Это для того, чтобы они полностью нормально, функцион... ну, как бы нормально с... могли функционировать. И после этого всех этих действий, не обсуждая вообще проблематику, за один день, вы знаете, с 22 20... до 23 они просто поменяли все решение. Без документов, консультация, за выходные, фактически на коленке сформировав это решение, не обсуждая его ни с кем, не приглашая ни нас, ни сотрудников администрации. Э, ну, мы, мы знаем эту историю. Конечно, я не хотел присутствовать на таком заседании закрытом. Я считаю, что это неуважение к нашему виду. Если депутаты хотят, чтобы их воспринимали как законный инструмент представления интересов граждан, то они должны идти по той процедуре, которую сами для себя и выписали в, в я простой вопрос к представителям отвечу. Скажите, пожалуйста, по какому праву депутаты могут, не все, а какая-то часть депутатов, вы себя так ведут. Вам народ выдал мандат на то, чтобы вы защищали его интересы, на то, чтобы вы следили за исполнением бюджета, за рациональностью и со всеми другими вещами. КП – универсал, которому мы уже почти полгода определяем вопросы. Мы знаем, что к нему есть вопросы. Почему вы не помогли нам разобраться, не создали комиссию, не отреагировали соответствующим образом? Ваша честь. Э -э нам сейчас вместе с вами, я считаю, нужно ответить на простой вопрос. Мне как представителю исполнительной власти и президента, вам как представителю судебной власти. Если глава администрации, его сотрудник, исполняет свои служебные обязанности, не может защитить интересы государства и конкретных людей, то что может быть говорить о конкретном простом человеке, гражданине, который живет в этом районе? Я не понаслышке знаю, что суды, у нас в администрации есть даже статистика, завалены просто различными исками, требованиями, попытками людей защитить свои права. Мы почти каждый день получаем такие ну, уведомления, не только из Афганского суда, но и из Одессы. Я хочу просто сказать, что я не вижу такой возможности просто дальше спортировать с таким районным советом. Я не, не обижаюсь, пожалуйста, да, на меня, но буквально за последние 2-3 дня, нет, в последнюю неделю, мы получили дополнительно такие письма, с таким содержанием, которые просто, честно говоря, я не знаю, как Я могу, если я вам не скажу, я вам покажу. Они просто бессмысленные. Они спрашивают, например, у нас отчитаться за, за э, год 2016, понимая, что статические данные придут только в марте. И ставят нам срок до какого? До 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 первого до до февраля. То есть, я не знаю, почему они так что их так подвинуло к таким действиям. Но работа э, просто невозможна. Я заканчиваю. Ваша честь, э, пожалуйста, не воспринимайте это как ну, какая-то э, лесть или давление. Я считаю, что вы единственный из... Э, присутник, я имею в виду со стороны других органов власти, который на самом деле разобрался в проблематике. Вы поняли, в чем у нас, как бы, чем у нас проблема, И я благодарю вас, и благодарю всех присутних и ребят, которые меня поддерживают, то, что вы не испугались и поддержали. Я знаю, что тяжело, я знаю, что на вас раздали, я знаю, что район, ну, как вы сказали в предыдущем, э, Сергей, согрутовался, потому что э, это острый конфликт. Я надеюсь, что уже в будущем не главой администрации, потому что я уже подал заявление о от отставке, я смогу и дальше защищать интересы наших граждан и в этом районе, и, возможно, ну, как бы другу, в другой области. Да. Прошу вышеуказанное поступление приобщить к делу и удовлетворить мой риск только для того, чтобы защитить наших э, сотрудников.